На выборах в США победил Дональд Трамп, а его инаугурация, состоявшаяся 20 января 2025 года, наделала много шуму, преимущественно из-за прошедшей переклички правых. Так говорят, потому что на этой самой инаугурации были почти все ультраправые политики Европы, Южной Америки и самого США, а Илон Маск даже вкинул от сердца к солнцу. Сегодня мы, коллектив канала Перемен, разберемся в причинах этих событий. Дорогие друзья, перед просмотром нашего нового видеоролика настоятельно просим подписаться на наш канал в Telegram. Там мы анализируем актуальные новости с классовых позиций, выпускаем эксклюзивный материал по трепещущим событиям, рекомендуем книги к прочтению в рубрике «Что почитать», разоблачаем мифы в рубрике «Разбор фальсификаций», анонсируем онлайн-кружки и, конечно же, рассказываем о опыте солидарности рабочих разных стран в борьбе за коммунизм. QR-код на экране, ссылка, как всегда, в описании. Приятного просмотра! Начнем с самого важного. Фраза «эти выборы самые важные в нашей жизни» в США слышны практически про любые президентские выборы. В этом году оба кандидата пошли еще дальше, утверждая, что это самые важные выборы в истории Соединенных Штатов. И, конечно же, это не так. Но что принесет Америке и, что самое главное, всему миру, так называемый трампизм? Но перед этим объясним, почему именно победил Трамп. Около века правящий класс США наслаждался исключительной политической стабильностью. Однако она начала разрушаться в 2016 году, когда президентские выборы вывели на поверхность десятилетия экономического упадка и классового гнева, опираясь на экономический национализм и демагогический шовинизм в отношении мигрантов, женщин и других угнетенных групп. Трамп поклялся восстановить экономическое процветание и поставить Америку на первое место, позиционируя себя как смелого аутсайдера, борющегося с вашингтонским истеблишментом. Ради блага американского народа он захватил власть над республиканской партией и трансформировал ее по своему образу и подобию. Отметим, что либералы считали приход Трампа к власти в 2016 году досадной случайностью. Но очевидно то, что он задействовал резервы обоснованного общественного недовольства. Откуда оно появилось? Для того, чтобы это понять, обратимся к базе. Карл Маркс подробно остановился на этом в 1859 году в своем предисловии к рукописи «Критики политической экономии», написав: В общественном производстве своей жизни люди вступают в определенные, необходимые от их воли независящие отношения, производственные отношения, которые соответствуют определенной ступени развития их материальных производительных сил. Совокупность этих производственных отношений составляет экономическую структуру общества, реальный базис, на котором возвышается юридическая и политическая надстройка, и которому соответствуют определенные формы общественного сознания. Способ производства материальной жизни обуславливает социальный, политический и духовный процессы жизни вообще. Не сознание людей определяет их бытие, а наоборот, их общественное бытие определяет их сознание. На известной ступени своего развития материальные производительные силы общества приходят в противоречие с существующими производственными отношениями, или, что является только юридическим выражением последних, с отношениями собственности, внутри которых они до сих пор развивались. Из форм развития производительных сил эти отношения превращаются в их оковы. Тогда наступает эпоха социальной революции. С изменением экономической основы более или менее быстро происходит переворот во всей громадной надстройке. Идеи возникают в процессе общественного бытия, которое имеет материальную основу, корренирующуюся в экономике. Марксисты должны понять изменения в экономическом базисе, которые привели к столь разительной трансформации американской политической надстройки. Маленькая историческая справка. После Второй мировой войны США стали господствующей империалистической державой, в то время как Европа и Япония были уничтожены. В результате войны погибло 36,5 миллионов европейцев против 405 тысяч американцев, а Германия вернулась к уровню промышленного производства 1890 года. Американская промышленность, наоборот, развивалась. И в послевоенные годы США производили 43% промышленных товаров, 57% стали и 80% автомобилей от общемирового уровня. Новые технологии и рост производительности военного времени создали основу для значительного подъема капитализма и повышения уровня жизни населения. Промышленность активно развивалась, а капитализм переживал свой период экспансии. Забастовки 1945-1946 годов
привели к повышению заработной платы, улучшению условий труда и льготам для рабочих. Доля США в мировой торговле промышленными товарами выросла с 10% в 1933 году до 29% в 1953 году. Безработица была низкой, заработная плата росла, и рабочие могли легко найти работу, создавая семьи и улучшая условия жизни. Реальный доход домохозяйств вырос на 74% с 1946 по 1973 год, улучшая качество жилья, образования, здравоохранения и досуга. Эти годы запомнились американскому рабочему классу как норма капитализма. Представители старшего поколения до сих пор вспоминают старые добрые времена, вызывая образы закусочных, школьных футбольных матчей и недавно построенных пригородов. Трамп использует ностальгию по этому периоду в своих обещаниях сделать Америку снова великой. Однако эти условия были аномалией, вызванной политическим и экономическими факторами после Большой войны. С середины 1970-х годов, с появлением серьезных империалистических конкурентов и мировой рецессии, правящий класс США начал наступление на рабочее движение, и капитализм вернулся к своей настоящей исторической норме. Автоматизация и аутсорсинг – неотъемлемые черты капиталистической экономики, разрушили стабильное существование миллионов рабочих. В 1943 году 39% рабочих мест приходилось на производство, в 2010 лишь 8%. Бюро трудовой статистики говорит, что занятость в обрабатывающей промышленности снижалась во времена каждой рецессии с 1979 года, не восстанавливалась до предкризисного уровня. Реформисты и левые либералы обвиняют в этом плохую политику, но эти тенденции были неизбежны в капитализме. Маркс писал: Машины выбрасывают рабочих на улицы, и с развитием автоматизации это происходит все чаще. Даже если все, кого вытеснили машины, найдут новую работу, должны ли мы ожидать, что она будет так же хорошо оплачиваться, как и прежняя? Это противоречит законам политической экономии. Именно это и произошло со многими людьми, когда низкооплачиваемая работа в сфере услуг заменяла высокооплачиваемую в обрабатывающей промышленности. Те, кто сохранил рабочие места, видели снижение реальной заработной платы. Политика рабочих лидеров, пассивная и классовая коллаборационистская, не помогла. Членство в профсоюзах сократилось с пика в 1950-х годах до 11% в 2016 году. Не забывайте еще тот факт, что капитализм – это всегда кризис перепроизводства, последний из которых в 2008 году сильно напугал и пошатнул роскошные условия найма в американских компаниях, которые до этого, благодаря вывозу производства в страны, где люди по сути работают за еду, мог позволить США создавать рай в офисе для работяг. И, кстати, стоит отметить, что эта проблема была даже отражена в комедийном сериале «Офис». Вспомните или посмотрите его. Как там контора из-за аутсорса начала терять прибыль и стал вопрос о закрытии отделения. Вернемся к теме выборов. В буржуазных СМИ принято рассматривать американскую политику в терминах двух блоков. Причем либеральные СМИ изображают всех сторонников Трампа в широком смысле как некую однородную реакционную толпу. Безусловно, у Трампа действительно есть ядро убежденных реакционных сторонников, включая некоторые маргинальные фашистские группировки. Его также поддерживает слой реакционно настроенных владельцев малого бизнеса. Но реальность такова, что значительную часть базы Трампа составляют люди из рабочего класса, чей уровень жизни оказался под угрозой из-за загнивающего капитализма. Для многих из них он просто меньшее зло по сравнению с демократами. Они поддерживают Трампа, закрывая глаза на его неприкрытый шовинизм. По данным опроса Pew Research, проведенного в 2024 году, хотя 91% избирателей республиканцев очень или немного уверены в том, что Трамп может принимать правильные решения в области экономической политики, около 26% нравится, как он себя ведет лично. The Wall Street Journal взял интервью у рабочего компании Ford, члена профсоюза United Auto Workers, который был аполитичен до начала кампании Трампа в 2016 году. Отвечая на вопрос о своей поддержке Трампа, он сказал: «Я знал, что демократы бросили людей из рабочего класса в 90-е годы. Трамп не гений. Он просто понял, что происходит в стране, и у него хватило смелости выступить против этих людей. Массовая иммиграция, зеленый новый курс – все это дерьмо. Это не поможет ни одному представителю рабочего класса». Именно к такому запутанному и искаженному мировоззрению приводит классовое сотрудничество рабочих лидеров и реформистских левых.
Обращаясь к синим воротничкам Америки, Трамп заручается поддержкой многих, кто причисляет себя к рабочему классу. Именно поэтому платформа ГОП в 2024 году обещает защитить американских рабочих и фермеров от нечестной торговли, вернуть американскую мечту и сделать ее снова доступной и построить величайшую экономику в истории. Неважно, что это невозможно в условиях капитализма, переживающего кризис. Массовая коммунистическая партия могла бы привлечь на свою сторону многих сторонников Трампа из рабочего класса, сделав акцент на классовой программе, которая повысит уровень жизни каждого. Решение заключается не в том, чтобы обвинять во всех проблемах мигрантов или нападать на меры по борьбе с изменением климата, а в том, чтобы национализировать крупнейшие 500 корпораций под контролем рабочих как часть демократически планируемой экономики. Однако из-за кризиса пролетарского руководства эти слои в настоящее время клонятся в сторону правых популистов. Харрис, хотя и кивает в сторону профсоюзов, но с гордостью называет себя капиталистом, который верит в свободные и справедливые рынки. Еще раз повторим, в действительности, ни Трамп, ни Харрис ни в коей мере не представляют интересы американского рабочего класса. Мы затронули тему так называемых синих воротничков. Стоит немного раскрыть эту тему. Вообще, большой бизнес против синих воротничков. Предвыборные митинги Трампа иногда сравнивают с религиозными митингами, на которых он подстрекает толпу обещаниями сделать Америку снова великой. Его политика «Америка прежде всего», включая экономический национализм, сочетается ксенофобией и расизмом. Его помощник по выборам Джей Ди Венс, несмотря на то, что он бывший венчурный капиталист, удваивает эту риторику. Трамп намеренно выбрал его, чтобы привлечь на свою сторону избирателей из числа синих воротничков. Он изобразил демократов как часть корпоративной элиты, лояльно служащей глобальному капиталу. В то же время республиканцев он назвал партией забытых и рабочих тружеников Америки. «Мы перестали обслуживать Уолл-стрит», — сказал он. «Мы будем поддерживать рабочих». Венс использовал радикальные формулировки, больше напоминающие Берни Сандерса, левого сенатора Вермонта. Это антикорпоративное, изоляционистское кредо от лидеров традиционно дружественной бизнесу республиканской партии встревожило Уолл-стрит. «Нам не нужен республиканец Берни Сандерс», — сказал один из инвесторов FT, описывая кандидатуру Трампа. Также главным вопросом года является Трамп-фашист? Трамп не фашист, стремящийся уничтожить американское профсоюзное движение или установить безжалостную диктатуру. Конечно, у Трампа есть ядро убежденных сторонников реакции, включая несколько небольших фашистских группировок. Его также поддерживает слой реакционных владельцев малого бизнеса. В первую очередь он реакционный демагог, выступающий с правой изоляционистской программой, которая называется «Америка прежде всего». Но в нее он намеренно вплетает яростные нападки на Уолл-стрит и Вашингтонский истеблишмент. Именно это находит отклик у представителей рабочего класса, который сильно отличается от небольших фашистских банд и слоев, также поддерживающих Трампа. Для них Трамп воспринимается как мужественный человек, готовый противостоять старой гвардии, привилегированной элиты и лживым СМИ. Он выглядит бесстрашным, бросающим вызов всем традициям и сословностям. Он не боится атаковать заветные институты буржуазной демократии. Тем самым он выражает гнев многих. Его сторонники считают, что у него есть эта пара яиц. Что можно сказать по итогу? Ни Трамп, ни Харрис, ни Берни Сандерс не смогут решить проблемы рабочего класса. Напротив, кризис американского и мирового капитализма, усиленный экономическим национализмом Трампа, будет означать усиление жесткой экономии и прочим атакам. Учитывая банкротство демократов, провал трампизма подтолкнется и его сторонников из рабочего класса к поиску нового революционного выхода. Эти силы, в свою очередь, помогут сформировать ряды грядущей американской революции. Революции против класса миллиардеров и их системы. А мы в нашей стране должны осознать, что нельзя жить в мире, где распоряжаются нашими жизнями толстые кошельки. Мы должны осознать, что перемены зависят только от нас.